Та да, розкрутити, mm -hmm. ну і... це це фірма, яка дає е, зелене світло, карплюк. Вони, вони будують не лише там, які в нас да. вже є, які ми самі проводили свій час для того, щоб побудувати зараз дві е, п'ятиповерхівки, як вони кажуть, зробити спільну дорогу собі і нам, і перед нашими вікнами, зробити два під'їзди. Вибачте, лісні це ліс, Це зараз ліс. Там там нема парки. Поки там що не це поки що ліс, тільки сосни. Ніхто там нічого не рубав. Взагалі їх не можна рубати, це столітній ліс. Ну, це ваші ваші легені, не лише ваші, а й да, Києва. І Києва так само. Так само вулиця Чехова напроти нас теж весь ліс стоїть. Він все життя там був. Вони так само там кажуть, що вже все приватне. Все вже так. Да. Ну ну я вважаю, що вам зараз потрібно піти туди і все, все сказати. Тим більше що там... це просто як з головою стінку битися. Розумієте, ціль сьогодні сказати, та общественність. Що є люди, які борються боряться проти себе. Поки общественність не присидиться к нам. И начнет участвовать в жизни города. Ничего не поменяется, потому что коррупцию устраняют люди, которые участвуют в коррупции. Это точно. Это точно. И идти туда в смысл. В смысл нам что-то им рассказывать, я не так понимаю. Ну, вот все равно надо идти. Нам, говорить. нам хочется рассказать это людям? Пожалуйста, давайте объединяться. Люди, пожалуйста, давайте организовываться в конце концов. Пока еще у нас есть город. Пока еще наши коммуникации не взорвались. И не как, как взорвалась недавно труба газовая, да? Да. Потому что системы реже города они не рассчитаны на такое количество людей. Город не может выдержать столько новостроек, как планирует сделать наше, наше руководство. Если люди будут сидеть дома, если будут граждане чувствовать ответственность только за свою территорию, мы потеряем город. Мы потеряем эти сводства, мы потеряем воздух Нас просто заселят. До затопля, что водоканал не можуть да, На даний момент не можуть обеспечити всіх пакунків. Не витримує просто каналізацію, не выдерживает... Ну, Зараз вони ще зроблять об'єднання територіальних громад і приєднають сусідні села, де немає інфраструктури. Так. І з тих сіл люди будуть вести сюди в садочки, і в школи, так. паспортний стіл, в якому треба з п'ятої години ранку займати чергу, щоб туди потрапити. что наше руководство шикарно заботится о нас, сделая парки. того просим. Мы просим сделать не парки. Пожалуйста, сделайте нам нормальную жизнь. Обустройте город, сделайте несколько магазинов еще хотя бы. Подумайте о детях, которым просто некуда ходить элементарно. Один из родителей вынужден сидеть дома с детьми. Подумайте о том, что нам, нам нужно э, сохранять город в чистоте а не убирать мусорные баки с парком, провоцировать тем самым свалки. Зачем? Зачем это, это делать? Давайте подумаем о тех людях уже, которые сейчас есть. Но С парком надо начинать, парком нужно заканчивать. Много других мест, куда нужно вкладывать, вкладывать прежде всего в, ком в коммуникацию. Если вы хотите построить дом, обеспечьте доступность, развейте структуру, социальную инфраструктуру с а початком. Ну вони парки навіщо побудували, щоб піднялися продажі квартир у забудовників. Це єдине тільки для цього. Картинку створили. що Существует один цивілізований магазин в картине. Ми говорили, вот на вашому комплексі ми построїмо супермаркет, ми построїмо садик для дітей. Меня по большому счету обманули. і делается, зараз, продолжаем делать. за счет построены парки, ну за счет города, да. город заплатил, но этими парками мы делаем рекламу нынешнему руководству. Получается мы со свой счет перекладнем нашему руководству. И за будовники. Чтобы что-то поменялось, но пока пока люди не объединятся, они будут собираться вот здесь вот своей группой людей и устраивать себе пиры. Да.